Совсем скоро в российском шоу-бизе на одну завидную холостячку станет меньше. Певица Бьянка, которая как-то в последнее время пропала из хит-парадов и чартов, собралась замуж. Поводом для почти стопроцентной уверенности послужил снимок, который королева русского R&B выложила в свой Инстаграм. На нем Бьянка запечатлела свечку и милое обручальное кольцо на безымянном пальце, подписав «да» и добавив 3 сердечка. Позже Бьянка подтвердила догадки подписчиков, выложив снимок со своим избранником, гитаристом Романом Безруковым, и поблагодарила всех за поздравления.